Привет, малыш! Ты на канале Свинка Пеппа. В прошлом занятии мы с тобой изучали звук К. А сегодня будем изучать звук Л. Ледокол ломает лед. Он сквозь лед домой плывет. Звук Л. Повторяй за мной, малыш. Л. Умница, давай еще раз. Л. Молодец! Ледокол ломает лед. Он сквозь лед домой плывет. Звук Л. Л. Сегодня мы с тобой изучали звук Л. А в следующем занятии мы будем изучать звук М. До новых встреч. Пока, малыш.